17:21, мы все в сборе. Я надела ветровочку, муж тоже. Все, короче, в куртках, ветровках, шапках, потому что там ветер, но тепло. Пойдем прогуляемся и где-нибудь покушаем еще. Покушаем. Ростов встречай. Мы живем в ЖК Аквамарин. Сейчас мы спустились на -3 этаж. И отсюда можно сразу же попасть на набережную, чтобы не обходить. Здесь подземная парковка. Ложись, Алис, пусти. Та-та-та-та-та. Стой! Дорогу переходим. Котик, давай. Стоп, машина едет. О, мальчик на пробежку пошел, наверное. Смотри, кто подерется, тебя бедная. Так, вот здесь у нас выход на набережную. Мальчик вышел с нами, на пробежку пошел. Весь такой спортивный, худенький. Да, папка? Осторожно, под ноги смотри, Кирилл. Так, и сразу же мы попадаем на набережную. Очень удобно. Вот наш дом за деревом. Но ветер, конечно, мама мия. Что в том году мы здесь укутывались в пледы, что в этом. Прям, да, река, видишь, вся как на море. Ой, довольные побежали. Ну ничего страшного. Он как лодочка качается сильно. Ветер, смотри. Да я бы... О! Я бы на такой побоялась. Я боюсь таких маленьких. Мне кажется, она перевернется сразу. На противоположной стороне находится детская площадка, на которой мы были в прошлом году. И случайно зашли в дом вверх дном, где я чуть не умерла. У меня в голове такой произошел переворот. Очень плохо мне было там. Ну, я оставлю ссылку. Кто не видел предыдущее видео, посмотрите, будет интересно. Кирюшка, все в капюшонах. Все в капюшонах утеплились. У-ху! Это же Ростов-на-Дону. Здесь всегда так, мне кажется, да? Ага. Баста порадуется. Лодка названа в честь одноименной песни Сансара. А может, наоборот. Так, здесь уже цветут каштаны. Целая аллея каштанов цветущих. Поэтому, когда едешь по городу, как будто бы тополиный пух летит. А это на самом деле лепестки цветочков. Яблони цветут. И вот видите, весь газон вот в этих белых лепестках. Все утопает в зелени, красота. Ну, единственное, вот погода подводит, конечно. Не было бы так холодно. А так, пожалуйста, прям лето-лето. Все цветет, все пахнет. Вот смотрите, что это у нас, шишки будущие. Смотри, как ступеньки. Пап, ступеньки. Пап, Смотри, цветут как шишки потом будут. Видишь из этого? смотри. Комары какие-то, но ножки какие-то. А вот тоже цветочки. Целый куст усеян Один там. цветами. Очень красиво. И мы зеленые такие же. А я желтая. А ты синий. Смотрите, я прямо как сквозь джунгли пробираюсь. Смотри наверх.
какие листья красивые. Обожаю зелень. Это какого-то осетра поймали. Рыбак. Но. Здесь детские площадки. Газпром. Не боюсь. Помаши мне ручкой. А здесь такая альпийская горка с разными видами растений. Забыла, как это даже называется. Вообще не знаю названий растений никаких. Как красиво. Хвойные разные. Мои любимые. Я наслаждаюсь природой. У нас такого нет. Обожаю. Все такое зелененькое, пушистенькое. Ой. И мы пришли памятник лобстеру, наверное. Смотри, Раку? Похож на рака. Похож. Это, кстати, памятник тогда тоже в мою честь. Я же рак по гороскопу. Так что это я здесь должна, Алисочка, стоять. Это мой брат, родственник. знак зодиака рак тебя. Мы подошли к большому кораблю, напоминающего военный. Вот, видишь? УТС-519. Отдать швартовые. Какой якорь. Смотрите, видите якорь здесь? Откуда он торчит? Вот. Якорь. Он потом в воду дышь вот так опускается. А вот смотрите, морской котик по имени Собачка лежит, спит. Российский флаг. Пограничникам всех поколений памятник называется. Смотрите, вот здесь какая-то сосна. Здесь красивейший куст. Весь в цветах. Какая красота. Просто прелесть. Смотрите, букетик прямо на каждой веточке. Ой, какой запах стоит от этих кустов. Прямо как будто я в яблоневом саду, в цветущем. Вон мои зеленые жучки бегают. Пойдем там, пойдем. Вот ближе я хочу вам показать. Смотрите, какие красивые. Как будто бы у меня кольцо. Та-та-та. Какая красота. Вот здесь, смотрите, их мало, они, наверное, облетели, а там целиком куст. Мы идем по аллее. Мне попало что-то в глаз. У меня кружится голова от запахов. Здесь такой запах стоит цветов. Цветущих, вернее, деревьев, я бы вот так сказала. А да? вон джигит идет. О, ё-моё. Мы же в Ростове. А вот как мы здесь, помнишь, что Да. делали? На
хотел. Помнишь, мы такие собирались? А, шишки. Смотри, маленькие еще. А вот говорящие кусты. Там чирикают воробьи, но их не видно. Много-много воробьев. А шишечки еще не созрели. Они становятся потом большие. И здесь такая елка, и такая елка. А здесь целая клумба ирисов, которые не распустились еще. Красота. Смотрите, как здесь красиво. Набережная. Приятно погулять. Нас сейчас позвали в грузинский ресторан. Мы думаем поесть хинкали. И опять, короче, зазывающий мужик сказал: скажете на входе Гамарджоба, и вас угостят бесплатно чачей. Все, мы теперь думаем, идти или не идти. Ну, прыгать. Ты высоко. Давайте дойдем. Такое смешное дерево, сверху пусто, а внизу густо. Борода как будто бы. Свеженькие, молоденькие листочки. Ой. Ярко-ярко зеленое, сейчас все сочное. И там верхушка далеко, высоко. Памятник, посвященный произведению «Тихий Дон». Ну что ты грустная такая барышня? Холодно тебе тут сидеть? Не сиди на холодном, говорят тебе. Так, идем дальше. Реконструированная площадка. В том году было здесь что-то закрыто, перекрыто. Да и сейчас как не особо, нет? Эко-площадка, дерево и зеленое покрытие. Давай. О, смотри, здесь босичком надо ходить. Да. Ну сразу видно, мамин сын. На меня в мой день рождения в прошлом году птичка накакала. Посмотрите, мы смотрим, а Кирилл уже в говне. Алис, смотри, на Кирилла птичка накакала. Но это к деньгам, Кирюх, будешь богатый. Сейчас папа вытрет. Хотели зайти в Рис, посмотреть, поесть, но это только открытая терраса. Сейчас очень холодно там сидеть, поэтому там и никого и нет. Напротив находится итальянское кафе Сапоре Итальяно. Ой, собачки. Сапоры чего? Итальяно.
тут, скорее всего, паста, пицца, все как обычно. Фетучини, фигини. Сейчас возьмем самокаты и доедем до ресторана грузинского. Решили мы все-таки поесть хинкали. Смотрите, появились в этом самокаты уже с такими ручками, чтобы еще держаться мог ребенок. Очень удобно. Грузинское бистро. Запивали. Так, надо не забыть сказать гамарджоба, чтобы нам налили чачу. Холодно, я замерзла. На улице никто не сидит, желающих нет. Кто вкусно поел, тот идет гуляет. Тот мы. Тот мы. Мы наелись, как помойные коты. Алиса съела почти все хинкали. Нам достался хачапури, слава богу, от него отказались дети. Было вкусно. Не, ну, с учетом того, что кафе только открылось, действительно очень вкусно. Говорите громче. Короче. С учетом того, что кафе только что открылось, там потоп в туалете, нет вешалок, нет ручек на туалете, нет света, нет салфетниц, но кухня очень вкусная, действительно. Да. Ну, то есть мы прям поели очень вкусно. И чача все компенсирует бесплатно. Да, и бесплатная чача, это то, что нужно. Подсвечивается разными цветами, смотри. Вон, студио. Это вообще не смешно, но у нас уже входит в традицию забывать рюкзаки. Мы Алисин рюкзак забыли на ВДНХ с собой. И я сейчас иду, я говорю, я забыла рюкзак свой на подоконнике, а в моем рюкзаке много денег. Я вспомнила, и муж побежал. Хорошо, что мы вообще недалеко ушли. Я ему звоню, говорит, все на месте. Дорого бы мы сейчас поели хинкали и хачапури. Очень дорого. Все. У меня все.